Носите определение о наказании меня, пожалуйста. Вон есть пристав, пусть составляет протокол. Общее собрание, формирующего голосование оформленного протоколом по выборам нового состава управления и организации кооператива организационного товарищества собственников недвижимости. В связи с отсутствием кворума на очном собрании было проведено голосование по этому вопросу в заочной форме. 28 января 2017 года итоги учетного голосования были оформлены протокол номер 2, в соответствии с которым было выбрано новое правление с председателем Лукиша. Также было принято решение по организации кооператива ТСН. Собрание было проведено по результатам действия членов предыдущего состава, а также в связи с изменением действующего состава. Запретили видеосъемку. Кучку отводов дает. Ну, что с этим фотоаппаратом делать? Когда ему обратно? Когда он будет Он включит, включит. Когда будет выходить? А, понятно. Я думаю, могу сказать. Ну, сейчас судья дает, прекратить, я брал все. Она его говорит, удалить из его? Ну, все. Общее количество членов кооператива 350 человек. Общество собрания согласно протоколу управления 81. Кооператив является некоммерческой организацией, с которой высшим органом является общее собрание. Вместе с тем, в обжалованном решении участвовало 23% голосов. Просили признать недействительным решение собрания членов кооператива «Восход», оформленного протоколом, и вынести частное определение в межрайонную ФНС о внесении и обеспечении записи в бюллетене о председателе Даниловой. В своем заседании истцы Смирновой, председатель Кузнецов, требования поддержали, ответчик Данилова